привет! Обское водохранилище. Сегодня такая задумка дойти по льду до острова Тань-Вань на Обском водохранилище. Он где-то вон там он находится примерно. Под Вагис показывает, что до него идти 2,5 километра вот от начала плотины. Вот она, наша Новосибирская плотина. Идет туда, уходит на левый берег. Я сейчас нахожусь на правом берегу, микрорайон Шлюз. Дойдем до острова, попробуем, конечно. Тут тропы рыбаков натоптаны, но я думаю, вряд ли они до острова идут, потому что что там им делать на острове, рыбу не поймаешь. Попробуем дойти по снегу без всякого снаряжения, без всякой фигни, без снегоходов, без снегоступов, без лыж, просто пешком. И там попробуем развести костер, огонь, погреться и обратно. 2,5 километра хода. Идем с моим питом. Рик, пошли. Он со мной везде, как говорится, и в огонь, и в воду, и в медные трубы. И даже на остров Тань-Вань. Выходим. Да, ребят, ход, тропа, конечно, какая-то есть. Кто-то ходил на лыжах, я так понял. Но давненько. Идти тяжеловато, проваливаешься. А идти 2,5 километра это напрямую. А то и больше. Потому что напрямую особо не получится, тропа он все виляет. Ну, питу все пофигу, он сосульки грызет, ему все похрен вообще. Ну, ничего, будем уже идти. Я прошел метров 350, наверное. Еще километра 2,5 точно топать. Вон виднеется. Задумка, короче, такая, ребят. Дойти до туда, развести там костер. Развести я хотел, короче, с помощью огнива. Сегодня только купил огниво, попробовать, никогда не пользовался. Интересно. Зимой огниво. Что там на острове еще есть за топливо, хрен его знает. Какие-то деревья торчат. Я там был давненько, в детстве. Нас туда возили на катере. Но зимой вот так вот я ни разу не ходил. Сегодня сколько? Градусов 8. В принципе, нормально, терпимо. Главное идти, не останавливаться. Ну и тогда будет все ништяк. А идем, да, вот так вот, по вот такой вот тропе. Вот так вот проваливаешься. Псу пофигу, на четырех, так сказать, колесах прет, и ему все по барабану. Рик, вперед! Давай, веди. Короче, думал, что эта тропинка будет идти до самого острова. Нифига, она уходит вправо. Куда-то пошла, непонятно куда. Походу все-таки не лыжник какой-то был, а рыбак пришел за рыбой. Или покупать на льду с мужиками, где-то там, видите, сидят в палатках. И вот там тоже сидят рыбаки. Ну что я могу сказать? Это пипец. Сейчас, короче, нам придется походу идти прям вообще по бездорожью. Потому что вот тропинка заканчивается. И уходит направо. Направо нам не надо, нам надо вот туда. Туда идти теперь только вот так вот. Это полный п. У меня пес даже идти не хочет туда. Ну что поделаешь.
Раз уже пошли, но теперь конкретно зато напрямую. Вот. Не надо никаким тропинкам петлять. Просто идем прямо. И все. Сколько тут осталось идти? Наверное, километра полтора, не меньше. Вон мы оттуда вышли. Посмотрел под Вагиз, осталось идти 1,3 километра, 1300 метров. Идти сложновато, я вам так скажу. Проваливаешься хорошо. Но так под снегом, конечно, есть нас, но все равно проваливаешься, ноги увязают. Ну, кайфовый транспорт, на котором надо идти. Парашютист на сноуборде или на лыжах. Вот на таком надо туда идти. Я уже вымок весь. Потеешь, как будто кросс бежишь. Хотя идешь в спокойном темпе. Но снег глубокий. Поэтому тяжеловато все равно идти. Вот такая вот у нас тут водохранилище. Там вообще не видно конца края. Левый берег. Вот сама ГЭС вон там, вон гидроэлектростанция. А оттуда выходит, впадает в Обь река Берть. Летом я оттуда на Покрафте сплавлялся. Пересекли снова тропу рыбацкую. Вот она. Рик до нее дошел, посмотрел. И такой: не, я, говорит, дальше не пойду. Я пойду по этой тропе обратно. Все. Он уже не хочет никуда идти. Осталось всего ничего. Ну, где-то километр, наверное. Дойдем по-любому. Я вообще любитель походов всяких. Ну, летом, зимой. Так вот еще почти по колено снегу. Не, такие походы, конечно, это так себе. Просто, так сказать, бросить вызов самому себе и дойти по глубокому снегу до точки, до которой запланировал. Я туда по-любому. Так сложновато, конечно. Даже вам по собаке посудить. Рукой он был резвый, когда мы только вышли. И какой он сейчас, уже ничего не хочет. Да я даже думаю больше, что он не понимает, куда мы в принципе идем. Дороги нету. И он просто не понимает, куда мы идем. Вот снова какую-то старую уже заметенную буране след, что ли. Или рыбаки сани свои тащили. И он видит, чувствует. Все, дальше он не идет. Но все равно, куда я, туда и он. Он сейчас снова будет рыбацкий след. Сейчас до него дойдем, он по-любому там снова остановится и снова не захочет никуда идти. Не, ну на выносливость, конечно, прям жестко работаешь. Пропотел весь и прям дыхалка работает хорошо. Вот, смотрите, подойдет, все, встал, смотрит. Смотрите, я, говорит, по снегу не пойду, я пойду по тропе.
Рики, давай выводи нас отсюда. Выводи нас отсюда, парень. Сейчас он будет снова в офиге, куда я пошел. Есть же, говорит, тропа. Не, все равно со мной прет. Вот, пожалуйста. Какого кореша вы с собой затащите, какую подругу. А пес всегда с вами пойдет, ему пофигу. Ну вот, метров 500 осталось идти. Фу, да. В общем, я думал, это будет как-то полегче. Но нет. Это реально непросто. Уже несколько раз хотел разворачиваться и идти обратно. Но смотришь на этот остров, думаешь, что вот он уже полпути прошел. Обратно как? Обратно никак. Надо по-любому дойти. И вот он. Первый раз в жизни до него дошел пешком. Просто так. Разжечь сам костер. Вон рыбаки ходят. Но у них другой прикол. Посидеть, водку попить. Подальше от жены. Пескарей этих половить. И они вон ходят, видите, по какой теме. По бураннему следу они ходят. А по нему идти намного проще, чем вон я. Ну, как говорится, зато я напрямки иду. И уже почти дошел. Цель почти достигнута. Рики, все не хочет никак, эти он все выбирает легкие пути. Иди сюда, Рики. Не хочет. Я пошел. Пойдем, чувак. Видите, напрямки не идет. А нет, пошел. Ну вот мы на острове. Сейчас телефон из внутреннего кармана достал. А он весь мокрый. Вот так вот потел, пока до сюда дошел. Сейчас посмотрю по приложению, сколько я прошел до сюда расстояние. Логист показывал напрямую 2,5 или 2,800, что-то такое. Сейчас посмотрим, сколько по факту вышло. Че, Тузик, устал? Устал, пацан. Ну ничего, сейчас он своим любимым делом займется. А именно дробить деревья в труху. Это его любимое занятие. О, по косе уже песчаная. Песочек. Земля. Рики, мы добрались до земли. Даже припрыжку побежал. Отошел всю дорогу грустный. Сейчас припрыжку бежит. Ну все, как говорится, половина пути проделана, так как нам еще обратно идти. Идти обратно нам вон туда. Сейчас попробуем развести костер с помощью огнива. Еще хотел с помощью лупы, но так как сегодня солнца нету, эта идея до лучших времен, так сказать. Но с помощью огнива я ни разу не разводил костер. Посмотрим, что это за фигня вообще. Итак, вот мы на острове Таньвань. Шли мы сюда 2,8 километра. Навигатор почти не обманул. Хотя шел я все равно не по прямой, а зигзагом там местами. Заняло время 53 минуты хода до сюда. А сейчас попробуем в этом
небольшом островке в этом лесу, на котором я смотрю, даже березы нету. В основном какие-то то ли тополя, то ли осины. И вон мелкие сосенки стоят. Попробуем развести тут костер. Единственный вид топлива, так сказать, чем можно его развести, это вон та сухая трава. Попробуем ей. Сейчас я подготовлю все и включу снова. Но жесть, чуваки, тут снег глубокий, вообще ужас. Кто-то тут уже из рыбаков ходил. Снег, короче, вот почти по колено. Хорошо. Штаны одел. Хорошие, теплые. С манжетом снизу вон. Техноавиа. Обычные штаны для работников. Такой манжет натягивается на ботинок и пофигу вам любые сугробы. До травы дойти проблематично, конечно. Пожалуйста. Иду почти по колено, проваливаюсь. Он даже пес идти не может. Сейчас маленько травы наберем и будем пробовать разводить костер. Рик решил немного погреться. Своим любимым делом занят. Я говорю, он сейчас тут весь этот остров в труху переведет. За дровами его хорошо в походе отправлять. Ни пилы тебе, ни топора, ничего не надо. Короче, вот такой сейчас небольшой костерчик попробуем развести. Вот у меня новый кремень. Посмотрим, что такое развести костер с помощью камня. С помощью такого огнива называется. Ни разу не разводил, но попробуем. Короче, безуспешно все. Ага, что-то. Руки замерзли. То есть круто высекает, нормально. Только вот что-то. Вот что-то. О. Даже рука устала, честно говоря. Ладно, давайте попробуем вот так. Раз уж у нас с помощью травы не получается ничего, давайте попробуем бумажку подложить.
Больше у меня, конечно, опыта нету. Короче, все это хрень, ребята, я вам так скажу. Оно, конечно, может быть и можно как-то разжечь, но самый кайфовый способ для розжига — это старые добрые спички. С собой берите спички, зажигалку. Сейчас замутим розжиг нормальный. Вот, сука, ветер. Почти достал мне этот костер. Тема. Вот так вот костер можно. Ну вот, ребята, короче, огниво и вся вот эта хрень, она, может, конечно, где-то работает, но ей надо уметь разжигать. Просто берешь с собой спички, а лучше зажигалочку, и развели костер. Все, что хотели, мы сделали. Огниво оставим до лета. Летом в походах попробуем разводить с помощью него костер. С помощью бересты или хвои сухой. А так надо брать с собой всегда спички, зажигалку. По-любому, если куда-то идете. А иначе можно подмерзнуть. Ну а мы что, сейчас с Риком будем возвращаться обратно, в обратную сторону, идти почти 3 километра. Все, будем сейчас выходить. Что, ребят, 1:30 в пути вместе с привалом, так сказать, испытанием огнива на розжиг костра, который провалился. Нужно брать с собой спички, зажигалку. Вот такое оно зимой с огнивом как-то, еще и на ветру, на пустыре на таком. Это, конечно, проблематично.
иду, уже 4 километра ходу получается туда и вот в обратную сторону. 4 километра общей сложности. Еще идти где-то километра 2, наверное, может 1,5. Общая сложность где-то 5, там с копейками получится 5600, 5500. Иду и вспоминаю фильм. Есть такой фильм хороший, «Побег из ГУЛАГа» называется. Там, где немец бежал из ГУЛАГа и через всю Россию прошел до Германии. Смотрите, хороший фильм, интересный. И вот первый как раз таки его путь так вот ушел через вот такое вот поле, поля нескончаемые, по снегу одного. Это пипец, честно говоря. Я вот что, получается, 4 километра прошел и уже чувствую усталость, потому что иду не по тропинке, а именно по сугробам. А представляете, что человек прошел? Да уж. Рик он впереди, прет четко по тропе к машине. Дошли обратно с Риком до той лыжни, которая была, откуда мы уже пошли на остров, вообще по бездорожью. Вот она налево уходила, лыжня, вот она ведет в сторону, куда нам надо к машине идти. Ну дальше будет проще, я надеюсь, хотя нет, все равно проваливаешься. Хорошо. Че, остался где-то километр. Прорвемся. Да, ребят, осталось метров 500, может 300 до выхода. Думаю, я хотел взять походы, но в основном летние, дальние, там, день по 20-25 километров. Но вот такой вот походик, просто вот таким пакетом налегке, можно сказать, но по снегу, без тропы. Это я вам скажу, даст просраться, блин, поход на 25 километров. Путь. Ноги забились, ужас. Они так не забивались. При этом при походе с рюкзаком килограммов 20. Все сразу какие-то косяки какие есть по здоровью, по суставам, по всякой хрени. Меня даже рот свело, толком не могу нормально произносить слова. На правой ноге получается, там где тазобедренный сустав. Сейчас иду, чувствую прям, как он это ноет. Ну, такое бывает, когда очень сильную нагрузку даешь. Именно вот походы такие длинные с рюкзаком. Тут, говорю, вот всего 5 на 5,5 километров прошел. И уже дает себя знать.
другой бы чувак, блин, его знает, пришел бы, не пошел. Самого, говорю, было 5 раз желание развернуть, пойти обратно. Но желание дойти поставленной цели, оно все равно было больше. Вот уже почти вышли. Рик, он уже, можно сказать, вообще почти на выходе. Там машина стоит. Сейчас заедем с Риком в КФС-шку, покушаем, так сказать, калориями. Вот на это калориями восстановимся. Тем более сейчас это время не будет. Калорий потратить много. Ну все, чуваки, 5800 ходу, 2 часа пути. Рик, иди сюда. Рик, он уже не такой бодрый, устал, любитель погулять он, но он все, уже сегодня, я чувствую, ему хватит. Рики, иди сюда. Ему уже, лишь бы он в машине быстрее дойти, он торчит. Ему все пофиг. Иди ко мне, малыш. Рик. Как приятно идти вот по такой дороге, а? Вот оно, вдохновение наше. Вот оно. Рик. Ладно, все, поедем, сейчас покушаем. Все, на сегодня поход закончился. Короче, Рики, иди сюда. Иди ко мне, малыш. Короче, я вам так скажу, мужики. Идете в такой мини-походик, скажем так. Берите с собой зажигалку, если хотите развести костер. По-любому. Зажигалка, никаких огнив, никаких спичек. Спичками, конечно, можно, но тоже повыделываться придется. Берите зажигалку. Все, мы вышли. Дорога.